Шар фонаря луной себя назначил, запутавшись в заснеженных ветвях. Зимой здесь все выглядит иначе. Волшебный лес не вызывает страх. Покажется, что за большой сосною, свернувшись белым плюшевым котом, застыла сказка, что была со мною с тех самых пор, когда под стол пешком я потреплю кота по белой спинке. Он замурлычет ласково в ответ, а на руках останутся снежинки. От фонаря прольется лунный свет.